Сын я меня Маша и, конечно же, Кирюша, который сейчас играет. Кирюша. И сегодня будет обзор его любимой игрушки. Ну и как не любимой, он о не заботится как настоящим животным. Это зайчик. Игрушечный. Мягенький, которого я ему купила в зоопарке. Сейчас покажу вам его. это вот такой зайка. Такой вот он очень мягкий. Белый у него торчит хвостик. Тут он твердый. Такие вот. Вставлены очень правдоподобные глазки. И розовый носик. И ушки. Сейчас Кирюсь положит все своих игрушек. Все Кирюшек вот эта вот игрушка издает различные звуки. Кирюша на зайке заботится, гладит его. Молодец, смотри, как молодец. Видите, как он о нем заботится? Зайка, зайка какую у нас. И, да, это видео было очень маленьким. Ну, пожалуйста, пишите мне запросы, даже не знаю, что мне заснять видео. Поэтому пока-пока. Зайка говорит пока-пока. Я говорю пока-пока. Радуйте жизни. Мы вас любим.